Кремлівський пропагандист Мардан вкотре не стримався, видав у прямому ефірі свої кровожерливі мрії. Той заявив, що його заповітне бажання, аби в Україні взагалі не було електрики. Ну, от сьогодні перемога. А, я, вот, чоловік, не кровожадний, я чоловік на самом деле, просто справедливий. Очень хочеться вірити, вот, очень хочеться надіятися, Что украинская энергосистема будет добита. Вот а мое заветное желание: честно: вот, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от э, бензиновых дизельных э, электрогенераторов. Для этого осталось всего ничего на самом деле. Для этого нужно уничтожить. Открытые распределительные электросистемы двух атомных АЭС, Южной и Хмельницкой. После чего вони перестануть видавати електричний ток. чого на Україні електричество просто не буде, і поки Україна продовжує отримувати одні з найкращих відомих відомоглюдство військових технологій від своїх західних союзників, росіяни вирішили завдати удар у відповідь і створити футуристичну транспортну систему. С газонокосарки. Буксировщик Павла Петухова из хутора Прикубанского славянского района Краснодарского края найдет применение в полевых условиях, прежде всего для перевозки раненых бойцов и транспортировки различных грузов. Мощность двигателя 20 лошадиных сил. Он развивает скорость до 30 км в час, грузоподъемность до 500 килограммов. К буксировщику прилагаются телега и сани волокуши, которые приспособлены специально для того, чтобы перевозить раненого. Располагать лежачего можно, сняв сиденье или открыв его в правую или левую стороны. Можно загрузить раненого лебедкой, откинув задний борт, что служит сходней. Все продумано и сделано, чтобы было удобно использовать это оборудование. Буксировщик отличается скромными габаритами. Высота буксировщика небольшая чтобы при обстреле управляющий им сидел или лежал в санях, которые тянет аппарат, и при этом находился как можно ниже. Также можно управлять и стоя. Изделие отличается надежностью, простотой и возможностью ремонта в полевых условиях. Подвеска спроектирована для эксплуатации в условиях бездорожья. Давление резиновой гусеницы на землю очень низкое, с тем чтобы технику не смогли подорвать противотанковая и противовоздушная. Піхотнеї міни. І несподівано до пропагандистської програми додзвонився Валерій із окупованого Севастополя, який обурився роботою ППО у день, коли там упали уламки ракети. І жодних аргументів, окрім тих, що очевидцю не варто вірити своїм очам, у пропагандистів не знайшлося. Розці Валерій з Севастополя. Спасибо. Добрый вечер, товарищи полковники. Добрый. Меня зовут Валерий Борисович, Севастополь. Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на Троицкой, ну, праздник, воскресенье. Троица была, я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает, как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на коробки, воинские части, которые должны защищаться, а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что? Откуда вы знаете, что мы сбили ракету, а она не взорвалась по заданию, которое она имела в своей башке, а? Да я же это все видел. Да находился... мало чего вы видели, дорогой мой человек, мы много чего видим, только мы не знаем, как это получилось. Да вы видели, я верю вам, я верю, что мы в Севастополе и так далее. А я говорю, мог взрыватель быть поставлен специально, чтобы взорваться в этой зоне. Уважаемый, слушайте, кому оно надо было бить министры населения? А -а -а, боже мой, блин, а кто же тогда бил? Кому оно надо? А? а це ведучий каналу «Соловйов Лайв Сергій Карнауха, в який розповів про московського попа, у якого на фронті виникли проблеми з підготовкою причастя. Не було, каже, святих мощей. Тоді фсб піп захопився, як гарно блищать на сонечку кістки солдатів, якими всі не все навколо. Він оголосив їх святими і приготував причастя для штурмової групи на кістках загиблих товаришів. Тиховий процес. От є слово працесвуті Це плат. Он кладется в храме православном на престол, на него ставятся чаши, и совершается Евхаристия. Величайшее таинство одной из семи русской православной, вообще на христианских. А, важное уточнение для вот, нехристианской нашей аудитории. Антименс – это плат, который нужен для совершения бескровной жертвы. Но если в этот плат не зашита, простите, кость, ну, мощь, правильно сказать, но все-таки ну, для людей не церковных, скажу, косточка мученика. Там есть одно условие, не просто святого, а человека, который является священным мучеником, то есть он пролил кровь за свою страну, за церковь, вот что важно. И вот тут интересный момент. Был случай на фронте, батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем. Они наполнили все это поле. И они говорят, прошли по ним танки, и мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые, и они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это нет, они в церковном смысле святые. Это те сами пропагандисты, которые рассказывают, что потерь нет, а теперь кажут, что поля усеяны костями. А так за словами російських окупантів виглядає Свобождьоний Маріуполь. Будинок, який був ушкоджений російськими обстрілами, просто покинули. Але не цікавіше те, що рахунки за комуналку його мешканцям продовжують приходити справно. Як то кажуть, добро пожаловать в руський мір. Это наші квитанции. нам несут на оплату квитанции. Обращались в райадміністрацію. Относили документы, чтобы пристановили нам оплату на квитанции, на оплату на ну, за жилье. Но так нам никто не пришел, и оплата также сама приходит. Канализационная труба у нас отсутствует, унитазы отсутствуют, ванны разбитые, все там в ужасном состоянии. наши счетчики. Электричество. Да, под А, они Правда. под напряжением? Конечно, да? конечно. Это же было все на стенах, а при Были, ремонте, да, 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 при вот. начале ремонта все поломали и бросили. Ремонт прекращен, уже скоро месяц стоит все на месте. Квартира номер 6. Вот, пожалуйста, вот в таком состоянии моя квартира. Потолки провисли заливала водой. В августе 22 -го года подрядная организация ООО «Геопир» начали ремонт нашего дома. Они сняли крышу, и наш дом стоял без крыши 6-7 месяцев. Вот что случилось с нашим домом. Нас заливало. У нас было почти колодку воды в квартирах. Квартира была целая. Критично. Крыши не было чистой. Живем у родственников. Обращались в администрации. Последний раз это две недели назад. Написали заявление в таких условиях. Мы не можем в таких условиях мы жить. Значит, получилось, что они нам делали отписку что они к нам не смогли дозвониться. И они написали, что с виду дом в хорошем состоянии, в квартиры мы не попали, в подъезд мы не попали. И отписались, чисто вот пришло, у меня даже есть ответ. Еще один диктатор, но уже белорусский Александр Лукашенко, подписал закон про амнистию в связи с 80-летним освобождением Беларуси от немецко-фашистских загарбников. Лукашенко заявив, що незабаром планує випустити на волю низку тяжкофорих в'язнів, насамперед із онкологічними захворюванням. Проте, згідно з текстом документа, амністія не поширюється на політв'язнів. За даними станом на 2 липня в Білорусі визнано політичними в'язнями 1410 людей. Не удивляйтесь, якщо через декілька днів на свободу вийдуть дуже тяжело хворі, як вони пишуть, наші, які не встигли збігати. находятся в местах не столь отдаленных, которые ломали и крошили страну в 2020 году. Но это действительно тяжело больные. В основном раковыми заболеваниями. Мы по-человечески подходим и относимся ко всем. Человек, попавший в беду, я считаю, не имеет гражданства. И мы должны им помогать. Потому что мы такие люди, славяне. Мы не хотим войн. Мы не хотим конфликтов. Но если нас зацепят, мы вынуждены отвечать. Куда деваться? Благодарю вас. Такий закону Лукашенко, скоріш за все прийняв, аби Білорусь змогла долучитися до шанхайської організації співробітництва? А ще на озброєнні Білорусі, схоже, з'явилися шахеди. Змі публікують кадри з параду з нагоди річниці незалежності Білорусі, на яких центральну площу у мінську проїжджають розрахунки з ударними дронами гірань 2 аналогом іранських БПЛА. При цьому вони мають власну назву. Качевнік, але поки не відомо, чи розпочалося їхнє самостійне виробництво режимом Лукашенка. Друзі, обов'язково напишіть ваш коментар для мене це дуже важливо. Не забудьте поставити лайк і чекайте на наступний випуск.